Всем привет! Это «Хроники войны» с Татьяной Поповой, и сегодня мы поговорим с уникальным гостем. Это генерал-лейтенант армии США Бен Ходжес, экс-командующий войсками США в Европе. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, распространяйте ссылки на это видео в ваших соцсетях, чтобы как можно больше людей смогло увидеть это видео. Hi General, thank you for agreeing for the interview. First question. About 2 years ago, когда вы 2 года назад в интервью, первом вашем интервью, мне говорили о том, что под особой угрозой территории Украины от Мариуполя до Крыма, вы сказали, что Путина будет интересовать именно этот сухопутный коридор в Крым. И вот в своем выступлении 14 октября Путин как раз подтвердил, что им нужен этот сухопутный коридор. То есть с самого начала целью операции был именно коридор, а не Киев, Харьков, Сумы или Чернигов. Is it true? Yeah, I think, Да, думаю, наверняка приоритетом всегда был Крым, обеспечение к нему доступа и его устойчивое развитие. Вода, доступ к территориям — все это приоритет для Кремля, чтобы они могли сохранить свое незаконное расположение на Крымском полуострове. Но ведь у офицеров, которые были в Киевской области, была парадная форма. И даже если вы читали статью в Вашингтон-Пост, там говорилось об офицере ФСБ, который себе квартиру в Киеве подбирал. То есть они тоже были введены в заблуждение. okay, look, for sure, the Kremlin made several strategic Хорошо, смотрите. Кремль наверняка допустил несколько стратегических просчетов. Они хотели уничтожить Украину как государство, они хотели уничтожить идею Украины как государства. Но, конечно, у них была реальная цель — получить Крым и обеспечить его устойчивое развитие. Но если бы они могли также избавиться от Украины и правительства президента Зеленского и привести туда кого-то более сговорчивого, скажем так, такой исход был бы реальным. Первый просчет Кремля заключался в том, что у них якобы было огромное преимущество перед Украиной, то, что мы называем силовым преимуществом, и что они смогут выполнить все свои боевые задачи всего за несколько дней, почти как Будапешт или Прага времен Холодной войны. Это то, чего они ожидали. Второй просчет, конечно, заключался в том, что Западу все равно, потому что после Грузии, после Крыма, после Сирии мы продемонстрировали, что не хотим что-либо делать. Наверное, поэтому они думали, что мы и дальше не будем особо реагировать. Третий просчет заключался в том, что любой ущерб или санкции стоили бы того, потому что выгода была бы велика. А потом они поверили, что не только Украину уничтожат, но и сломают НАТО. Итак, это 4 стратегических просчета Кремля. И что они вынуждены делать, так это менять свои цели, по крайней мере для публики, каждый раз, когда их останавливают. Под Киевом, во время контрнаступления, а теперь готовятся к эвакуации Херсона. Так что, думаю, мы еще услышим, что их целью всегда якобы был только Крым. Как вам темпы и методы наступления ВСУ на востоке и на юге? С чем вы связываете подобный успех? Это благодаря обучению по стандартам НАТО? The successful counteroffensive by Ukrainian armed forces. Я думаю, что успешное контрнаступление вооруженных сил Украины — это совокупность нескольких факторов. Да, конечно, я рад, что Соединенные Штаты и Великобритания помогли с предоставлением разведданных, а также определенного оружия и возможностей, но это также результат очень профессионального планирования и его реализации украинским генштабом. Очень хорошая профессиональная операционная безопасность. Мы знаем больше о том, что делает Россия, нежели Украина. Именно так и должно быть. Солдаты и младшие офицеры работают великолепно. Украинский стиль управления, при котором лидеры более низких уровней способны принимать решения, исходя из возможностей, полностью отличается от российского метода управления, который является очень вертикальным, централизованным и неповоротливым. И мы знаем, что война — это испытание воли и логистики. И понятно, что воля украинских солдат и украинского народа превосходит волю российских солдат и, конечно же, русских людей.
I saw that you again signed the letter demanding that Ukraine be provided with more serious weapon. Генерал, видела, что вы подписали новое письмо с требованием предоставить Украине более серьезное оружие. Согласны ли вы с тем, что вооружить Украину для победы над Россией гораздо дешевле для Запада, чем дать путинскому режиму выжить, победить и продолжить экспансии в другие страны? Запад этого не понимает или есть какие-то другие причины для затягивания сроков военной помощи? И какое именно оружие вы считаете нам нужно срочно предоставить? Ну, во-первых, мы, Запад, должны заявить, мы хотим, чтобы Украина победила. Хватит говорить, мы хотим, чтобы Россия проиграла, или мы не хотим, чтобы Украина проиграла. Я имею в виду формулировки. Почему нам так трудно сказать, мы хотим, чтобы Украина победила, чтобы вернула себе все свои территории? Конечно, отчасти это связано с тем, что в Белом доме и в других западных столицах все еще есть опасения, что если Кремль каким-то образом увидит, что он потеряет, например, Крым, или если украинцы смогут поразить цели внутри России, то это приведет к некоторой эскалации. Я в это не верю. У России есть тысячи единиц ядерного оружия, и я серьезно отношусь к этим угрозам. Но я думаю, что применение ими ядерного оружия маловероятно из-за всех негативных последствий, с которыми им придется столкнуться. И я думаю, Кремль и Генштаб, российский Генштаб это знают. Соответственно, мое мнение, что они вряд ли пошли бы на эскалацию или на ядерный конфликт в случае потери или угрозы потерять Крым. Поэтому мы должны перестать сдерживать себя. И как только Украина сможет выполнить эту задачу по полному восстановлению суверенитета над своими законными границами 1991 года, чем скорее закончится убийство, тем скорее закончится вся эта война, и мы сможем взяться за восстановление. Но не предоставляя Украине такого вооружения, как «Атакамс» или дополнительных возможностей, которые позволили бы им полностью разгромить российские силы, на мой взгляд, это как бы затягивает ситуацию, что играет на руку Кремлю. But we are speaking not only about Atacams, I think. Вы сказали об Атакамсах, но также говорится, например, и об F-16 с украинской стороны, что нам необходимы эти истребители. И мы знаем, что есть старые F-16, которые можно было бы передать Украине. Нет политической воли? Почему? Why? Yeah, I don't know that, of course, other than Да, и я этого, конечно, не знаю, за исключением того же, о чем говорил ранее, об этой озабоченности по поводу Украины, о том, что это может каким-то образом обостриться, что Россия перейдет на следующий уровень Третьей мировой войны. Я не согласен с этой философией, которую я пытался вам объяснить. Я не согласен с этим. Конечно, я нахожусь в стороне. Я не знаю всех дискуссий, которые ведутся, но я думаю, что Белый дом, который проделал фантастическую работу по многим направлениям, я думаю, что в данном конкретном случае они переоценили угрозу эскалации. Это заставляет нас сдерживать себя, и, конечно, наши европейские союзники следуют нашему примеру. Они начинают сокращать поставки необходимого для победы Украины. А Украина все равно выиграет. Вопрос лишь в том, как долго это будет продолжаться. Я думаю, что помощь Украине для ее победы ускорит этот процесс и на самом деле уменьшит количество убийств и разрушений. This terrorist rocket attacks on critical infrastructure. Ракетные обстрелы критической инфраструктуры и мирных городов начались 10 октября. Было выпущено тогда 83 ракеты, 24 беспилотника «Шахид», и чуть больше половины мы сбили. Что нужно сделать для того, чтобы увеличить этот процент? Destroying these drones and rockets. Well, once again, Ukrainian armed forces are showing. Что ж, в очередной раз вооруженные силы Украины демонстрируют, насколько они изобретательны и сообразительны, чтобы достичь такого уровня нейтрализации беспилотников и ракет. Это впечатляет, особенно когда у вас не обязательно новейшее оружие, разработанное специально для этого. Мне кажется, что Запад сейчас очень быстро реагирует на предоставление большего количества средств противовоздушной и противоракетной обороны, и для Украины это важно. Это поможет.
Но, конечно, лучший способ положить конец происходящему — работать с источником угрозы, захватить территории или уничтожить районы, откуда они запускают эти дроны. Конечно, многие из них прибывают из Крыма, но если Украина сможет определить, откуда они вылетают из России или из Беларуси, им, конечно, должно быть позволено наносить удары по этим местам, потому что они продолжают убивать невинных украинцев. Украина всегда имеет право защищаться. Мы должны помогать ей. Но мы должны также искать пути, как остановить поставки из Ирана. Это намного сложнее, чем кажется. Я думаю, что, вероятно, предпринимаются разные усилия, которые могли бы помочь. Сократить или остановить поток этих беспилотников из Ирана в Россию можно либо экономическим, либо дипломатическим, либо военным путем. Я полагаю, что там замешана некоторая сделка между Россией и Ираном, которая не пойдет на пользу никому из соседей на Ближнем Востоке. Так что есть много стран, включая Израиль, которые действительно заинтересованы в том, чтобы положить этому конец. Так что я думаю, что есть люди, которые работают над этим теперь. Конечно, Россия, используя ракеты, ракетные удары, нацелена сломить украинский народ. Этого не произойдет. Этого точно не произойдет. Украинский народ уже продемонстрировал, что его волю не сломить. Конечно, удары по инфраструктуре, производящей энергию перед зимой, очевидно, совершаются для того, чтобы сделать города непригодными для проживания в зимнее время. Я ожидаю, что украинский народ, чрезвычайно стойкий, найдет способы адаптироваться или справиться с этим до тех пор, пока использование этих ракет и беспилотников не будет остановлено. Знаете, Татьяна, одна вещь, которую я заметил даже сейчас, в октябре месяце, когда так очевидно, что Россия проигрывает, что они в отчаянии, что они понесли огромные потери и провалили все аспекты своей спецоперации, что они делают? Готовят эвакуацию Херсона, об этом говорил даже генерал Суровикин. Дескать, какая напряженная ситуация, и они должны быть готовы эвакуировать мирных жителей. То есть, это еще одна проблема. Украинцев собираются похитить и депортировать. Это еще одна проблема, за которой мы должны следить. Да, я знаю, об этом и говорю. Больше миллиона. Дети тоже люди, так что я согласен с вами. Я говорю о том, что на Западе все еще есть люди, которые не могут представить или не могут принять мысль того, что Россия потерпит поражение. Что как будто их не победить, или Путин заслуживает, чтобы ему все спустили с рук, или что-то в этом роде. Поэтому я использую любую возможность, чтобы попытаться объяснить, что да, Украина победит, да, Россия потерпит поражение, и мы все должны свыкнуться с мыслью, что Россия не имеет права оставаться безнаказанной. Они не имеют права ни на одну из территорий Украины. Они не имеют права похищать взрослых и детей из Украины и разбрасывать их по России. И поэтому Запад должен держаться вместе. Я верю, что это последняя зима, когда Россия способна подорвать европейскую экономику при помощи газа. Потому что все уже сейчас начали искать альтернативу. Даже Украина отходит от полной зависимости от российского газа и энергии, так что в следующем году будет совершенно другая история. И вообще, как я смотрю на эту ситуацию? Приведу одну цитату. «Для России плохо проиграть в Украине, но гораздо хуже было бы проиграть в России». И поэтому я думаю, что некоторые влиятельные фигуры видят, что впереди их ждет фиаско. Они начнут отводить некоторые из своих частных армий, если так можно выразиться, чтобы защитить себя от неизбежной передачи власти. Я думаю, это произойдет в России в течение ближайших нескольких месяцев. Interesting. About mobilization. Мобилизация в Российской Федерации. Насколько она может помочь россиянам на фронте сейчас и весной?
Well, of course, what they're doing, they're trading bodies for time. То, что они делают, это выигрывают время в обмен на тела. Они надеются, что с тем количеством необученных, плохо экипированных, неподготовленных людей они действительно смогут добраться до фронта. Они надеются, что это позволит выиграть время, чтобы замедлить продвижение украинцев и продлить конфликт, чтобы они могли подготовиться к весне. Думаю, что вся эта идея мобилизации — катастрофа для Кремля. Очевидно, что народу стало ясно, что Путин теряет контроль внутри России. 500 000 русских мужчин призывного возраста покинули Россию, чтобы избежать мобилизации. Это говорит о том, что русские люди не готовы к этой борьбе. Они не хотят там находиться. И вот тысячи мужчин, которых схватили из университета, из их квартир, где бы они ни были, будут отправлены на смерть. Вот что там происходит. И Кремлю все равно, сколько людей при этом погибнет. Так что они не будут иметь никакого значительного оперативного эффекта в противовес тому, что делает Украина. Obviously, Putin knows only how to rise strikes. Очевидно, что Путин умеет только поднимать ставки. Когда он начал проигрывать войну, он объявил частичную мобилизацию, потом объявит полную. Если все-таки будет продолжать проигрывать, может применить ядерное оружие. Как может Запад предотвратить эту мировую катастрофу? And how can West prevent the global catastrophe? Or at least catastrophe in Ukraine in case of tactical nuclear attack? Okay, he does not have, and I've only got like 2 more minutes. У русских нет возможности продолжать наращивание войск. Я имею в виду материально-техническую инфраструктуру, обучение, места, каски, ботинки. Всего этого добра им не хватает. И они готовятся к тому, что придется освобождать людей, потому что приближается очередная волна обычного призыва, которая вот-вот наступит. Они не подготовлены из-за многолетней коррупции. Они ни к чему не готовы. Так что я бы не стал тревожить ваших зрителей словами о том, что, о боже, они объявят полную мобилизацию. Они не смогут. Они не смогут, и люди не откликнутся. Мы это уже видели, так что меня это меньше всего волнует. И, как я уже сказал, я не верю, что они собираются применять ядерное оружие, потому что в этом нет никакой выгоды. И я думаю, что в Кремле и Генштабе знают, что если они применят ядерное оружие, как сказал мой президент, американский ответ будет решительным и очень болезненным. Я думаю, люди вокруг Путина понимают, что после него жизнь продолжится. А для тактического ядерного оружия пришлось бы задействовать всю цепочку командования Генштаба России. И я не думаю, что они захотят это поддержать. Так что, думаю, вряд ли. Белоруссия опять начали перекидывать мобилизованных Российской Федерации в Беларусь. Они снова попытаются вторгнуться оттуда? Беларусь не собирается ввязываться в эту войну. Лукашенко знает и поэтому до сих пор этого избегает. Он знает, что его вооруженные силы еще менее компетентны, чем русские, и что они будут уничтожены в первые же дни. И тогда у него не будет армии, и тогда его попытка удержать собственную власть окажется в зоне большого риска. Так что я очень сомневаюсь, что Беларусь будет активно, физически вступать в конфликт. Они, вероятно, продолжат позволять России делать что-то внутри Беларуси, но в какой-то момент народ Беларуси скажет, что с них хватит. Так что, думаю, вряд ли. Thank you, General. It was always a pleasure to speak to you. Okay, thank you very much. Please be safe. Напомню, что это были «Хроники войны» с Татьяной Поповой, и мы сегодня говорили с уникальным гостем, генерал-лейтенантом в отставке армии США Беном Ходжесом, экс-командующим армией США в Европе. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, распространяйте ссылки на это видео в ваших соцсетях, и увидимся на следующей неделе.